У нас как расположены профильные классы, и ребята занимаются в период октябрь-апрель. Здесь проходят технические занятия. Учебный центр имеет следующие профильные классы: классы по локомотивному хозяйству, вагонному хозяйству, путевому развитию и организации движения поездов. Также здесь в центре расположен зал истории. Минского отделения Белорусской железной дороги, где наши ребята есть кружок, который занимается по исторической э, составляющей. Имеется компьютерный класс выхода в интернет и творческая мастерская по железнодорожному моделированию. Ну, чтобы немножко как-нибудь голословным, сразу в поле расположен у нас макет. Этот макет э, собран нашими ребятами. Конечно, вы что э, все детали, основные, были, были...

Рассказывают про них. Вот. Э, то есть, полностью это, будем говорить, если знаете, это большой джойстик. Все элементы выполнены вручную. Э, ставлены специальные датчики. Разработана специальная программа. Есть такой у нас Антон Твердов, бывший выпускник детско-железной дороги. И Дмитрий Кучинский, ведущий специалист, специалист фирмы АГАР. Ну, переводи. Ведущий. Нажимаешь на кнопку и это вперед. Вперед. Отпускаешь. Тормоза отпускаешь и набираешь позицию. Передача. Не надо, знаешь, пока не задействовано. В данный момент разрабатывается участок нашей детской железной дороги и уже практически готов электронную модель тепловоза Тусе. Устройство рельсовой колеи. Вы ходите на комиссионные шаблоны? Конечно. Обязательно? А без... Ребята умеют пользоваться? Ребята умеют пользоваться? Конечно. Пробуют, да? Конечно. Доступно. Чего нету, того нету. Да. Если бы были, то, конечно, бы катали. Но вы... Это все на тренажере. Ольга Владимировна, Сейчас... Расскажите, пожалуйста. Ну, я туда не дотянусь. Мы сейчас вот так покажем. Значит, вот это вот наш а, тренажер с помощью которого мы наших юных дорожников учим, чтобы они учились перейти стрелки, замыкать с топорами, все это дело. И, соответственно, здесь видно прекрасно, где находится наш поезд. Красным цветом это где находится поезд. Ну и сейчас мы продемонстрируем, как оно тут вот все открывается. Открывает через. Нет, начинает движение. То есть то же самое у нас сейчас находится уже на станции Заслонова, где вы вскоре это все увидите. А, вот. И точно так же там показывается, где находится поезд. Ну, схема это у нас получается была та, которая до а, реконструкции нашей детской же дороги. То есть у нас было больше путей. Сейчас, конечно, их стало немножко меньше, но ну, и даже сейчас вы подойти и посмотреть. Малая Московская, Малая Октябрьская, Харьковская, Киевская. Вот переписка у нас с Харьковом, сохранили мы письмо от юных же дорожников Харьковской детской дороги. Все у нас хранится, все это очень интересно. Вот. Ну а Начало нашей дороги 1955 год. Но первая дорога, если вам интересно, в Беларуси была построена детская в городе Бомеле перед войной. Во время войны ее разрушили, и после войны правительство приняло решение строить в столице э, Беларуси, в городе Минске. Вот посмотрите, какое у нас знамя было раньше. Наверное, на каждой детской железной дороге в советское время были вот такие знамена детская железная дорога да и с этой стороны естественно будь готов всегда готов поэтому естественно на каждой детской дороге и станция пионерская у нас появилась даже традиция принимать пионеры школы наши Одна школа предложила и я все думала как же вот обосновать что именно же дорожного транспорта

Сейчас, сейчас полочку снизу сделаем не узнаем. движение, Вы тоже так чертите, да? Давай. Да. Да. кавказская детская железная дорога, поздравляла с открытием Минской дороги. Я понял. Вот так раньше шла резали слова и делали... Сейчас я, сейчас я, очень благодарен драгоценный металл. Это в память о том, что вы здесь у нас были. Мы вам передаем ваши музеи, вот эти памятные медали, чтобы они напоминали, что есть такая дорога на Белорусской железнодорожье. Она одна, и она детская, но скоро она готовит для взрослой дороги специалистов, поэтому на память вам. Спасибо. Не ошибся. Да. Кому не отдалось? Кому а нет. Не...